Мы на авторском надзоре. Сегодня у нас задача подобрать затирку для всех видов плитки в квартире и сделать замеры молдингов, чтобы все было по проекту. Предварительно мы делали разметку молдингов на стене. Смотрим, чтобы розетки и выводы для бра были по центру рамок. Здесь будут зеркала симметрично в этой рамке. Здесь замеряем размер для заказа обоев. Подбираем затирку для всех видов плитки, которые есть в квартире.